Издали явился мне Господь и сказал: «Любовью вечной я возлюбил тебя. Я о спасении ничего не знала, жила во власти сатанинских уз. Тебя душою грешной не искала, а ты меня любил, Иисус. Твоя любовь нашла меня однажды, и я поверила тебе, Христос. Ты утолил души бессмертной жажду, глаза мне осушил от слез». Ты мне простил грехи все и пороки, ты в праведной омыл меня крови, ты начал мне давать свои уроки, уроки веры и любви. Я стала дочерью твоей, но послушания не хватало мне, и ты со мною обращался строже, и слышала я слово «нет». Ты сердце моего глубины видел, ты крепко за руку меня держал, не упрекнул ни разу, не обидел. А я хотела убежать, к тебе я относилась так небрежно и, знаю, причиняла боль, а ты со мной был терпелив, а ты меня любил, мой Бог. Как трудно было мне оставить гордость, как медленно смирялась моя плоть, как долго сердце оставалось твердым, а ты меня любил, Господь. Ты делал из негодного святое, я узнавала наказание вкус, я горько плакала, а ты меня любил, Иисус. Ты был отцом, учителем и другом, шло время, и другою стала я, но в этом не моя, Господь, заслуга, трудилась надо мной любовь твоя. За годы многому я научилась, я знаю, что такое Божья милость, я знаю, как умеет Бог любить. Иду с тобой, Иисус, путем тернистым, волю исполнять хочу твою. Спаситель мой, склоняюсь сердцем низко, оно стучит, ты слышишь? Как Господу тебе я повинуюсь, как любящему нежному Отцу. И проходя с тобою жизнь земную, я приближаюсь к славному концу. Наша встреча с каждым днем все ближе. В свете неземного дня, лицом к лицу, когда-нибудь увижу того, кто возлюбил меня. Слава Богу.